4-й день делаю один шаг вглубь леса за каждого подписчика. Вчера на моем канале было 385 подписчиков, сегодня 406. Остановились мы вот у этого куста. Подписывайтесь, ставьте классы, ну а мы без лишних слов просто начинаем. Итак, в данный момент вы можете наблюдать, 100 шагов уже успешно выполнено. Двигаемся дальше. Чтобы вы понимали, вот по такому дерьму приходится идти, поэтому советую подписаться, дальше будет больше. 406. Ну что ж, вот мы прибыли на место дислокации. Запоминаем вот это дерево. В общем и целом, чем больше подписчиков будет на моем канале, тем дальше мы уйдем в лес. Поэтому подписывайся, ставь лайк, реально не скупись. Ну и let's go, everybody!